общая судебная практика свидетельствует о том, что суды действительно сейчас очень загружены и на одного судью приходится огромное количество дел. В связи с этим такие затяжки процессы, они, собственно, абсолютно не уникальны, и я не думаю, что это связано именно с этим процессом, хотя, может быть, есть какие-то влияния и, и другие. Пока мне сложно делать. это. А, какой сейчас Присутствует, присутствует. Ну, в связи с тем, что нам вчера сюда все стороны были предупреждены, Олег пошел в школу, потому что не было смысла срывать его со школы, так как знали о том, что сюда суд не состоится. Олег же первый раз в судах. Для него это удивительно, что суды переносятся. Он же только хочет стать юристом. Спасибо.